Всем доброй ночи. Я хочу подарить своим зрителям еще один ритуал, который основан на древней армянской традиции. Дело в том, что на третьем курсе мне нужно было написать определенную работу для экзамена. У нас было несколько тем различных по истории Древнего Востока. И поскольку армяне – это один из древних народов мира, то, естественно, была и тема, посвященная Армении, Древней Армении. И тема касалась семейного устоя, традиций, обычаи, значит, дохристианской Армении, языческой Армении. Естественно, я искала материал, искала по библиотекам как можно больше, чтобы такие необычные взять исторические факты. И вы знаете, мне кажется, что моя профессия, она все-таки была выбрана не случайно мной с малых лет, потому что историческое образование мне во многом помогло, чтобы я узнала очень много нового, интересных фактов. И, естественно, история обрядов, обычаев и прочее очень много мне дало. Потому что на основе этих обрядов, обычаев, песнопений, обращения к богам, к духам, к силам, древних гимнов природы, то есть на этом всем и основана большая часть той магии, которую я вам передаю. И вот я наткнулась на такой интересный обычай, когда в древние времена, значит, брали либо серебряные, либо золотые монеты, в основном серебряные или медные, потому что эти ритуалы делались именно жителями деревень, но могли как бы сделать и для городских жителей, но это редкий случай. В основном магия, она зарождалась в деревнях, в этих общинах деревенских, где могли общаться с природой, с водой, с небом и прочие самые сильные, между прочим, практики, они, вот эти практические навыки, знания пришли из деревень. Я уже говорила про деревенскую магию, да, как про матерь всех направлений магии. Так вот, то, что Земля круглая, было известно испокон веков. И цивилизованные нации об этом знали. Был такой Давид Непобедимый, армянский философ, ученый, который, собственно, в своих трудах говорит о том, что Земля круглая. Еще до него утверждали жрецы об этом и об этом учили. То есть это учение издревле, круг Земли, то есть который с армянского языка звучит буквально как хогагунт, что означает земельный круг, в общем, земля круглая. И вот это выражение «круглая земля», она очень древняя. Это значит, что это знание было издревле. Считалось, что 4 стороны света – это как 4 престола. 4 престола Вселенной. Юга, запада, севера, востока. Есть еще небо и преисподняя. Небо – это обиталище духов светлых сфер, преисподняя – это обиталище духов темных сфер, дивы. Но при этом уважение было и к тем, и к этим. В отличие от христианской религии, языческие времена почитали все силы. То есть не было отвращения, не было унижения, не было унижающих эпитетов касаемо духов сфер, разных сфер, да. Поэтому обращение и к тем, и к этим считалось нормой. Теперь, когда я вам говорила, что армянская магия где-то напоминает вуду, я имела в виду вот именно вот эти мини-представления
знаете, как созданием маленькой реальности, которая потом воплотится в реальность вашей судьбы, вашей жизни. А как создавалась и создается маленькая реальность? То есть вы собираете определенную энергетику, вы создаете некий такой театр, в котором воздействованы все силы, как круг Земли берется яблоко, потому что яблоко чем-то напоминало именно круг Земли, круглое яблоко, потом оно неровная поверхность яблока, да, Земля тоже неровная, там гористая местность есть пустыня и прочее, прочее. В яблоке есть ядро, внутренние вот это вот составляющие, это мантия Земли, ядро Земли и так далее. То есть яблоко во многом напоминало какой-то мини, скажем так, шар земной. Разрезав яблоко на 4 куска, мы получаем ядро внутри, потом определенный слой, потом получаем шкурку, да, покрытие земельное вот это вот сверху земли и так далее. Поэтому для того, чтобы собрать энергию с земного шара, со всех 4 сторон света, 4 престолов, себе определенную удачу собрать, да, как бы создать такой мини-театр, некое маленькое такое, скажем так, маленькая реальность, которая воплотится в реальность вашей судьбы. Что для этого делалось? Я изучила это, там были определенные слова. Естественно, эти слова, прямо вот так произнося, скажем так, не очень звучит. Это все надо обработать, это все нужно подогнать под наше время, это все нужно улучшить, сделать покрасивее, посильнее и прочее, прочее. Но основа именно вот эта традиция собрать с земного шара, скажем так, создавая такую иллюзию, да, реальность, которая потом воплощается в реальность вашей жизни. Итак, дорогие друзья, вам понадобится 4 пятака желательно. Если вы живете в странах, где нет таких, да, денежных единиц, возьмите любые деньги, которые, скажем, у вас используются в основном в обиходе. Но я делаю с пятаками, и очень хорошо получается. Вам нужно красное яблоко, вам нужно 4 маленькие свечи, вам нужна синяя свеча и белая свеча. Это означает, значит, темная сторона и светлая сторона. Итак, по левую сторону темная свеча, по правую сторону светлая свеча. 4 свечи, это усиливает вот это вот поле. Значит, тыкать нужно эти монеты прям внутрь яблока. Читать нужно 4 раза. 4 дня оставлять это яблоко. Это яблоко там может высыхать, может там сок будет выливаться, это не имеет значения. Через 4 дня вынуть эти пятаки, носите в маленьком мешке с собой в сумке. Сумка, которую вы чаще всего используете. Если вы меняете сумочки, то перекладывайте отсюда туда. Яблоко отнести, положить под дерево и молча уйти, ничего не говоря. Вы соберете, во-первых, жизненную силу с этого яблока. Естественно, понятное дело, думаю, объяснять не нужно, что это яблоко есть не надо. Вы, создавая некую такую сюрреальность маленькую, да, вы будете забирать с этих 4 сторон вот эту удачливую энергию Земли и прочее. Вот этого ритуала вам хватит на 4 месяца. Через 4 месяца эти пятаки оставляйте опять под деревом и уходите. И уже повторите, если вам нужно это делать. Потому что на 4 месяца определенный удачный, скажем, момент в вашей жизни, удачный такой период вам обеспечен. Далее нужно это повторять периодически. Итак, 4 раза читаем. И оставляем яблоко на 4 дня. Рассчитайте с этого времени. Например, вот сейчас 3 часа ночи я читаю, да? Через 4 дня можно уже это все вытащить, положить в какой-нибудь мешочек,
положить в сумку, яблоко положить под дерево и молча уйти. И вот такой некий период удачи вас удивит, потому что этот ритуал сохраняет вашу энергию, помогает вам накопить силы, деньги начинают оставаться у вас, деньги начинают приходить и так далее. Еще раз повторяю, что мои ритуалы получаются у людей, у которых в данный момент сильная энергетика, либо у них нет никаких препятствий, да, но даже порченные люди, люди, у которых очень много всяких различных гадостей в жизни, даже они говорят, что и у них тоже получается. Здесь не важно, верить в это, не верить. Уважительно относитесь, делайте, как сказано. И отпустите ситуацию, оно будет получаться. То есть здесь даже не надо вот как бы делать и сидеть и говорить, я верю, обязательно. Ничего не надо. Просто сделайте правильно, как сказано. Итак, читаем так. Да, эти большие свечи потушить, эти подождать, пока догорят, скажем так, уже когда там не останется, нечем будет гореть, можете тоже потушить. Желательно чем-нибудь, там, спичкой или есть специальные тушители. Не сдувайте свечу, потому что, сдувая свечу, в какой-то мере вы сдуваете ту силу, которая была собрана здесь. То есть вы можете это, скажем так, обнулить, да, есть такой момент. Возьму яблоко, назову земным шаром. На земном шаре есть юг и запад, север и восток, закат и восход, небо и преисподняя. И все едино, и все есть сила. Вселенская сила, вселенский разум, познаю я разом. 4 стороны света, 4 силы, 4 дороги. 4 трона вселенских законов. Яблоко, земля, круг земли. Монета – та сила, что движет эту землю. 4 монеты есть 4 силы. Первая – удача, вторая – богатство. Третье – везение, четвертое – бесстрашие и рвение. 4 монеты вокруг шара земного соберут все благое и мне отдадут. Свидетель мне юг, запад, восток и север, небо и земля, огонь и вода, закат и восход, и времени бесконечный ход. С 4 сторон соберу я силу, везение, богатство, славу и царство, и себе заберу. Сказано, сделано, так и будет истинно. 4 раза читать, потушить свечи, оставьте яблоко на столе, либо уберите куда-нибудь, чтобы никто не видел, не трогал. Через 4 дня вынуть эти монеты, носить с собой. 4 месяца. Через 4 месяца это нужно повторить. Это будет сохранять ваши финансы, вашу силу, везение, и во многом вам поможет достичь той цели, которая у вас в данный момент поставлена. Всем удачи!